Ну что ж, друзья, это Равана Гром, скин на Грома. Хочу сказать, он неплохой, и мне он нравится. Сам скин фиолетового цвета. Ну и вот, с ним вот идет вот такой неплохой комплект. Ну, мне нравится. Ну что ж, друзья, давайте взглянем на него в реальной жизни. Ну что ж, посмотрим. Вот так он выглядит в реальной жизни, так как скин называется Равана Гром, он будет Раваной.